оставили! Если б я отказался, они б нас не пожалели! Они ненавидят тебя! Где-то здесь. Пойдем найдем. Мамма Мия, Джеки! Они все о нас знали! Они вправду могли нас уничтожить! С ними что-то не так! У них даже глаза, как у психов! Как у каких-нибудь долбанных сектантов! Заткни его! Я тебя давно уже подстрелить мечтал! Прикрой меня! Ох, Иисус Мария! Попробуй! Я пошел! Ой! Близко! Вот тварь! Он скажет на нем, как ковбойка! Прикройте меня кто-нибудь! Бред какой-то. Его тут нет. Его тут нет. Мой ствол последний! Это что, обезьяна? Мое время! Украли! Назад! Укрытие! Это он! Я больше не могу! Сдохни! Я больше не могу! Джеки, послушай меня! Они не называли имен, клянусь! Это серьезные парни,
психи, но в супер бронежилетах и вообще. Хорошо, Маша. Чё стоит? Вот как на сковородке. Джеки, это все, что я знаю! Давай мы что-нибудь в городе. Эй, фонари! Окей, я все скажу, только не убивай. Ну, рассказывай. Думаю, это какой-то тайный клуб, ну что-то вроде. Они дали мне полный конверт кэша. Их босс, начальник или кто он там, я встречался с ним в борделе в клубе Бримстон. Знаешь, говорю тебе, эти парни просто... Эй, ты что делаешь, сука? Джеки! Ты гнусный ублюдок. Ты что, сука, творишь? Он был нужен! Он не все сказал! Это слякоть! Когда тьма подчиняет тебя, ты теряешь контроль. Ты не понимаешь, что делаешь, не замечаешь времени, а потом, внезапно, ты как будто в кино. Смотришь фильм о собственной жизни. Ты в зале и на экране, огромном как жизнь. Ты киногерой. И ты убиваешь плохих парней, разрывая их на куски. И тебе хорошо. Ты хорош. Черт, ты звезда. А потом ты понимаешь, что все остальные в зале кричат. Они смотрят фильм ужасов, где ты не герой. Ты чудовище. Эдди и Фрэнк уже прочесывают Бримстон. Да, новички притащили тебя, твоего Джонни. Он не горел желанием тебя видеть. Сейчас он дрожит со страху в задней комнате. Идем. Хорошо. Как по мне, этот тип смесь клоуна с бомжом, Джеки. Он не у моста Квинсборо жил, а под мостом. В картонной коробке. Ладно, идем. Он там. Привет, как жена, дети? Он в настроении. Он в твоем распоряжении. Вот представь, ты живешь в большом доме с книжками и все такое. Так пусть остальные сидят хоть на Северном полюсе, тебе пофигу. Я умею хранить тайны, отпустить я буду молчать, слово чести. Все нормально, окей? Нормально. Без паники, спокойствие, только спокойствие. Люди ценят то, чего не понимают. Вот почему мы полетели на Луну. Вот думаешь всякую дрянь, потом едет крыша, а потом тебя считают психом. Джонни, на кого ты похож? Я нанял тебя как эксперта. Я заплатил тебе хорошие деньги, чтобы ты помог мне, а ты сбежал от меня среди ночи. Почему? Джеки, я сделал что мог, чтобы помочь тебе с тьмой. Но не мог же я вечно сидеть возле тебя. Эта долбаная тьма неотразима. Я слышал ее. Она нашептывала мне разные вещи. Она начала изменять меня. Ты меня убьешь? Я для этого здесь. Я выпустил ее, Джонни, и не знаю, справлюсь ли с ней. Ты выпустил тьму? Боже мой, Джеки. Это просто самоубийство. Тогда помоги мне управлять ей. Тьмой нельзя управлять, Джеки.
Ты сжимаешься от страха и молишься, чтобы она ушла. И чем дольше она с тобой, тем больше подчиняет тебя. Ставит ловушки, заставляет видеть глюки. Мне нужна твоя помощь. Будешь при мне, пока я тебя не отпущу. Какие-то ублюдки атакуют мою семью со всех сторон. Те, кто послал пакет, как-то связаны с тьмой. Мне нужно, чтобы ты выяснил, кто они и что они знают. Окей, окей. Постараюсь помочь. Дело пойдет быстрее, если твои гориллы меня развяжут. Пожалуйста. Она живет в потрохах. И ты ее цель. Она хочет хаоса. Нашел лимоны, сделай лимонад. То же самое относится и к луку. Все лучше, чем спать на свалке. Не напортачь, мать твою! Надо бы собраться. Сколько книг-то натащили, а? Не будь идиотом, Джонни. Они дали тебе такой шанс. Не нарывайся, и все будет. Чёртовы масоны, это они все придумали. Все они так. Понапридумывают и свалят. А нам потом разбираться. Мне разбираться-то. А я тут ни при чем. Я вообще ничего общего не имею. Шел себе по улице и раз. Что ж за фигня такая? И почему именно я вечно во что-то вляпываюсь? В следующий раз только они меня и видели. Можешь его развязать, но отсюда не выпускать. Ясно? Этот тип сорвался с катушек. Раньше он казался умным, а теперь похож на кусок дерьма. Эй, Фрэнк и Эдди вернулись из клуба. Они с Джимми ждут тебя в конторе. Спасибо, Вин. Не слушай этот голос в голове, Джеки! Бойся тьмы, как самого дьявола! Все, что она творит, ложь. Как у тебя дела, Джеки? Нормально, тетя Сара. Как у вас? У меня артрит, и колени болят. Я долго не протяну. А ты как думал? Ох, вы просто чудо. А ты погано выглядишь, знаешь? Я сделаю твою любимую пасту. Через пару часов будет готово. Тебе домашняя пища не помешает. Я вас люблю. Ну еще бы. Джеки, у меня есть новости. Этот козел Свифти был прав. Уроды, которые на нас напали, сидят в Бримстоне. Ну что, разузнали, умники? Это Эдди узнал. А я был в это время, кажется, занят. Ну да, тянул кокс с задницы шлюхи. Я не мог отвлечься. Пока этим двум болванам полировали члены, одна из шлюх начала болтать про новых хозяев. Я был с этой Камиллой. Она говорит, бордель продали. Новые владельцы живут там же, наверху. Да, но это не все. Она говорит, что видела там странного хромого типа. Мол, выглядит как обдолбанный Носферату. Что еще за Носферату? Твоя бабушка. Не знаю, там ли еще этот псих и его парни, но проверить не мешает. Ладно, хватит трындеть. Я схожу туда. Как скажешь, Джеки. Винни знает пару девок, они проведут тебя.